Идем по экологичной стежке до водоспаду Шипец. Там водичка. 800 метров пеший маршрут. Вода шумит. Там генделики. Ну, по той дороге обратно пойдем. Иногда буду включаться. Синичка летает. Всю дорогу не буду снимать, буду так периодически. По лестнице не пошел, сейчас лезу по этим кочерышкам. Чирик. Ну, грибочек какой-то. Тут тоже откуда-то сверху бежит вода. Люди идут, и мы идем. Трамплин. Ну, перекаты тут почти на всех таких горных речках. Вот они искусственные. Подходим к водопаду. Тут фишка, наверное, такая, собирать из камней всякие скульптуры. И вон оно, дерево. Водопад Шипец. Куди? Ну он того і ти вже не лізти, то вже буде. Водопад Шипец. Снимаешь, но это уже все равно не то.